Ми сьогодні щасливі отримали благодаря усиллям наших благотворителей сенсорну кімнату, де ми зможемо реабілітувати більше наших освіта. Ми дуже радіємо з того, перш за все, що ми досягли сенсорні кімнати для дітей все ж таки обладнана. І ми дуже вдячні всім, всім хто приймав участь. Неважно, это были депутаты, журналисты, это была федерация футбола, это были организаторы. То есть у всех было одно желание помочь действительно маленьким деткам. Когда ребенок получает удовольствие, он быстрее восстанавливается, и мы дальше будем эту программу развивать. Мы сделали хорошее дело. Все ребята помогли собрать средства на вот такую замечательную комнату. Требует помогать таким центрам, выховывать специалистов, педиатров. Приходите к нам, мы готовы вам помочь. У нас есть э, отлично подготовленная команда специалистов.